Привет, меня зовут Даша, и вы у меня в гостях. И вот он, прекрасный момент истины. Пришла печка. Она, кстати, довольно маленькая. Ну, то есть, чтобы вы понимали, у меня, в общем-то, маленькая рука. А печечка небольшая. Она 38 на 28 сантиметров. И вместе с ножками будет где-то сантиметров 60 в высоту. В общем, такая вот она крошечная. На мой взгляд, довольно толстый металл. Я бы сказала, что миллиметров 4-5, наверное. Специально сходила за прибором. Он показывает 6 миллиметров. Печку пока привезли, поставили у меня в мастерской. И сейчас будем проводить анпакинг. Нет, вот дверца. Вот дверца, а это значит зольник. Зольник, и он же совочек. Вот они. Ножки. Она не такая оранжевая, как на фотографиях, такого более темного цвета ржавого металла. Так, отопительная печь, бла-бла-бла, инструкция по сборке. Выглядит очень добротно. Я бы сказала, прям супер. Кочерга. Ну, кочерга такая себе. Какой она, скорее какой-то темно-красный, что ли, цвет. Так выглядит печечка. Сюда устанавливается, и, собственно, кочерга сделана таким образом, чтобы ее можно было открыть, закрыть. Ну, кочерга бестолковая, сразу скажу. Она даже немножко гнутая, она какая-то такая дурацкая. Так, в остальном... И вот здесь немножко поцарапана краска. Для меня это не принципиально. Но кому важно, имейте в виду. Так, дополнение. Перчатки в комплекте 2. Красивые такие, серо-синенькие. А еще помимо инструкции есть такая бумажка. Ну, типа благодарность от производителя. И здесь есть рецепт, как на этой печке в котелке приготовить макароны с тушенкой и лесной чай. Прям подробная инструкция. Это очень миленько. Весит, кстати, это чудо чуть больше 20 килограмм, поэтому дотащить ее до мастерской было не очень легко. Нам пришлось даже взять тележку, чтобы ее транспортировать. Я бы сама, конечно, ее никогда бы не доперла. Вот. Но она довольно компактная, прям маленькая. Я думаю, что для моих габаритов, для габаритов моего домика будет прям отлично. Это то, что нужно. Я думаю, что с такой печкой можно, в принципе, даже зимой там находиться. Может быть, конечно, не в такой минус, как сейчас. У нас сейчас за окном почти минус 30. Но в адекватную такую зимнюю погоду, где-то до минус 20, я думаю, что можно будет протопить, потому что домик маленький. Так. Дверочка со стеклом. Оп. Очень хорошо примыкает. Прям плотненько. Даже ноготь не засунуть. Я думаю, что я сделаю какую-то ручку сюда, чтобы было удобно. Еще момент, который меня подкупил, это возможность снимать вот это стекло. То есть здесь откручиваются болтики, стекло снимается, его можно спокойно помыть, почистить. В принципе, и дверка вся целиком снимается. Опять же, это тоже удобно в плане эксплуатации. Ну и вот так, я думаю, должно быть видно, да, ее размеры, габариты, то есть по сравнению с... это 9-литровые. Ну, чтобы вы понимали, счастью моему просто нет предела. Я безумно ее хотела, я очень долго о ней мечтала, и я рада, что выбрала именно эту печку. На самом деле был еще вариант с другой печкой, другого производителя. Я даже показывала ее в прошлом видео, в новогоднем. И
у нас с ней не срослось по срокам и по стоимости. Пока я думала, выросла цена, на тот момент, когда цена снова стала более-менее приемлемо адекватной, была очень долгая доставка. Ну и, в общем, заметавшись вот в этих сомнениях, я в итоге выбрала другую печку, вот эту, и я очень этому довольна, потому что у этой печки больше смотровое окошко. К сожалению, я пока не могу показать вам, как она будет выглядеть в моем интерьере. Но я сейчас бегущей строкой вставлю здесь кадры, которые вдохновили меня на покупку этой печки, и интерьеры, которые мне нравятся в том стиле, в котором я планирую когда-нибудь реализовать и свой домик тоже. Что ж, надеюсь, это сумбурное видео вам понравилось, было интересно. Мы с вами обязательно увидимся в самое скором времени в новом видео. Я надеюсь, что оно уже будет более туристическим и менее болтательным. Вот. На этом мы с вами будем прощаться. До новых встреч и пока-пока.